Всем привет и хорошее настроение, дорогие единомышленники. Здравствуйте, все зрители нашего канала. Сегодня мы продолжим обзор граммофонных, теперь уже пластинок, в рубрике «Листая старые пластинки» и рассматривая очередные трофеи с нашего замечательного блошиного рынка наудельной. Я с большим удовольствием хочу вам сегодня представить вот такой диск, такого, как правильнее сказать, уменьшенного патефон-граммофонного формата. Вот в таком вот конвертике он мне достался с изображениями Адмиралтейства. Ленинградская артель пластмасс, написано. Ленинград, Синопская набережная, дом 1, дробь 3. Но боюсь, что этот... А нет, смотрите-ка, и диск оттуда, артель пластмасс с фотоэтикеткой. Вот. За что и почему я его купил? Потому что там есть замечательная песня «Бесаме мучо», мексиканская народная, как оказалось, песня. Вот, в исполнении Глеба Романова и оркестра студии под управлением Батхина. Серия пластинки Г1337, ни ГОСТа, ничего похожего я на ней не вижу. Есть только серийный номер 1337-176-5. М00163. Может, кто знает, может, кто подскажет год ее выпуска. У нас сейчас появился замечательный знаток пластинок в подписчиках канала, в единомышленниках. Может быть, он нам что подскажет. Ну, а мы с вами просто, поставив нашу замечательную радиолку Ригонду на 78 оборотов, немножко отойдем сегодня от, так сказать, стандарта и истины и послушаем эту пластинку на радиоле с пьезокерамической головкой. Итак, Глеб Романов, Бесаме мучо, 78 оборотов. Так, о, и отверстие в пластинке соответствует шпиндалю на диске. Итак, приятного прослушивания. Приятного прослушивания, друзья. Спится юному ковбою, разлука с милой парнем мучит, и шепчет он: «Ну, будь со мною, целуй меня, Бесаме мучо». Бесаме, Бесаме мучо. Como si fuera esta noche la última vez. Бесаме, Бесаме мучо. Tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca y raro en tus ojos ver junto a mí. Pienso que tal vez mañana estará lejos, muy lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho. Que tengo miedo para verte, para verte otra vez. Pienso que tal vez mañana estará lejos. Muy lejos, muy lejos. Вот так вот окунемся в атмосферу 50-х годов и мексиканского народного творчества. Ну а на второй стороне данного диска, что ж он так долго останавливается, опять-таки в исполнении Глеба Романова, песня «Веселые глаза». Тоже, кстати, мексиканская, народная. Давайте уж раз начали и ее послушаем. Итак, приятного прослушивания. Его любимый поет среди ночи, та шепчет: уйди, муж вернется мгновенно. А он, знай, поет про веселые очи, которые краше Сьерра Морено. De papa de mi ventana,
pasa las noches rondando un cielito muy valiente que me anda enamorando. Ay, cielito, no me rondes, que de otro soy prometida y si sabe que me quieres, puede costarme la vida. Ay, cielo, por Dios, ay, déjame en paz, dolido el amor, que no es de lo grande. En la tierra morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando. Con ese lunar que tiene, cielito lindo, junto la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra, cielito lindo, los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra, cielito lindo, los corazones. Вот так, бодренько и весело закончилось прослушивание этой мексиканской народной ли песни «Веселые глаза», точно народные. А я на этом откланяюсь. Спасибо за внимание, всем привет и хорошего настроения. Всегда с вами Сергей.